Привет всем, мои хорошие, с вами канал Вселенная М, и я Марина. Я сегодня хочу сделать для вас расклад, который называется «Ветер перемен». Расклад этот на будущее, срок загадывайте сами. А, в общем-то, сколько хотите, там, не знаю, наверное, не более года. Тут я вообще советую поменьше, потому что расклады часто я делаю. В общем-то, это ваше дело, но не более года, это однозначно. Так, вы расслабьтесь, мои шикарнейшие императрицы, уважаемые императоры, как вы привыкли, как вам угодно, как вам удобно. И мы будем поглядеть. Так, я сначала выложу карты, чтобы не тратить время. Я, конечно, там на паузу поставлю, выложу, потом открою, и мы будем совместно с вами разбираться в происходящем. Так, ну что ж, загадали срок, я надеюсь. Подумали о себе, о своем будущем, о своем настоящем, о своем прошлом, в общем-то, о своей жизни. Подумали. И давайте мы приступим. Так, ну, тут тенденции такие, все, надоело мне все. Я пошла или пошел вперед. То есть все, что у вас было вот в эмоциональном плане до сего дня, так скажем, вы от этого отворачиваетесь и уходите в новый путь. Ну, надоело. Не так, не те эмоции, не то пальто. Так, ну что ж, давайте я буду выкладывать, и потом уже встретимся, поговорим. Так, ну вот такой расклад получился. Не будем тратить мое время. Начнем мы сразу же его трактовать. Итак, первый ряд – это что уже пройдено. Знак указывает на прошлые события, подводя черту к событиям настоящего. Давайте смотреть. Ух ты! Ух ты! Здесь какой-то прочный союз. Возможно, ситуация, трактую я и в любовной линии тоже. Давайте я с нее начну, потому что это очень актуально. Здесь, возможно, две женщины и сильная любовь. Здесь, возможно, жена и любовница. Это уже пройдено, это уже было, и я уже так не хочу, и так уже не будет. Здесь вот, возможно, такое. Вот. Вообще, о чем говорят Таро? О том, что вы очень активная личность сама по себе. И, мужчина, если вы смотрите, здесь женщина, две женщины в вашей жизни, и любовь, и к одной, и к другой может быть что-то такое, да, либо союз с женщиной, альянс какой-то, не знаю, заключение договоров, бизнес-партнерство и так далее и тому подобное. Так, в общем-то, я трактую для девчонок. Мужчин переворачиваем на себя, либо обращаемся индивидуально. В описании под видео нажимаете еще, там вся информация, как ко мне обратиться. Так вот, пройдено. Знак указывает на прошлые события, подводя черту к событиям настоящего. То есть здесь вы сейчас на самом деле в достаточно хорошем, устойчивом положении. Если вы скажете нет, какое устойчивое, у меня то не сё, и это не сё, нет. Тут речь о том, моей шикарнейшей императрице, а именно здесь вы и падаете, то, что вы из всего вашего прошлого опыта, из всей вашей жизни собрали в себе все качества, все качества, где вы являетесь абсолютно ресурсной. Здесь сейчас, на данный момент, вы можете позволить себе на самом деле все.
своими активными действиями, своим отношением к жизни таким, знаете, неугомонным, когда да, я хочу так, вы прошли через королеву эту жезлов, да, вам еще предстоит через нее проходить. Я здесь, кстати, добрый вечер и моим коллегам, здесь такие тоже есть, я вижу, и прекрасно вы себя на самом деле чувствуете. Да, эмоциональное состояние ни туда, ни в Красную Армию, извините меня за выражение, но тем не менее у вас есть все для того, чтобы двигаться дальше. Здесь и любить вы умеете, и бизнес вести умеете, и работать вы умеете, и мамой вы быть умеете, и воспитателем быть умеете, и учителем быть умеете, и коучем быть умеете, и слушать вас умеют, и к вам прислушиваются, и вас слушают, и на вас смотрят как на красивую, шикарную женщину, как на личность, а не как на просто так что-то мимо проходящее и пробегающее. Здесь вы действительно цепляете взгляды и всегда цепляли за счет своей активности, за счет вообще вот своих каких-то, у вас энергетика какая-то такая, природные данные у вас, может быть, когда вы не можете незамеченной оставаться. Вот, и здесь при всей вот этой вашей совокупности, у вас еще качество есть неугомонности, может быть, какая-то еще маленькая ведьмочка у вас живет, а может быть и не маленькая. И здесь у вас какой-то союз в прошлом был. Ну, тут либо любовный, либо деловой, который сейчас подводит черту к тому, что ваша жизнь поменяется, да? И мы посмотрим, как грядущие перемены. Грядущие перемены и роль окружающего мира в этих переменах. Здесь этот ряд второй позволит объяснить и оценить обстоятельства, которые к этим переменам приведут. Давайте смотреть. Ну вот. Ну вот. Угу. Абсолютно все по-другому. Да, действительно. Вот вы понимаете, как гармонично сочетаются карты. Здесь грядут перемены, и перемены грядут тут такие, что ого-го, что ваш привычный уклад жизни, который вы проживали в последние, я не знаю, в последнее время, какой вы там срок загадывали, неважно, но в последнее время вы как-то жили по одному, а тут хоп, происходит некое событие, а оно грядет. Событие предложения, приближение, присоединение, к вам что-то приближается или кто-то неминуемо, что порушит стереотипы вашей жизни, что приведет к стабильному такому празднику, к ощущению комфорта, счастья, радости, гостеприимства. 4 угла – это какой-то дом. Может быть, кто-то переехать задумал. Здесь это может означать переезд, перемена места жительства, перемена места работы, перемена жизненного уклада. Вы понимаете? И окружающий мир несет самую непосредственную роль. Здесь, кармическая отработка, я не могу сказать. Здесь какое-то прям знамение судьбы. Здесь действительно огромная перемена в жизни вашей. Вот. Поэтому готовьтесь к тому, вот объективно оцените то, что сейчас в вашей жизни поменяется все. Может быть и не безболезненно, но однозначно во благо. Давайте мы посмотрим пользу этих перемен. Вот этот ряд вот об этом будет говорить. Эти карты помогут выявить положительные стороны относительно перемен в будущем. Вот положительно, как эти перемены. Кто-то или что-то, в общем-то, приближается. И уже очень близко это. Положительные стороны. Смотрим перемен. Ой, наполненность, сотрудничество.
и развитие. Ну, смотрите, положительные стороны, это прям очень положительные стороны. Это прям кульминационная карта а, младших, младших арканов, да, туз кубков. Это эмоциональная наполненность. Возможно, это любовь. Это то, как я и хотела. Вот вы уходили, да, там в карте на дне колоды от эмоций, а здесь к вам придут новые совершенно. И уходили-то вы от восьмерки, а придет к вам туз. Придет к вам самое большое эмоциональное поле. И посмотрите, пока что линия у нас какая выстраивается. Здесь дело пахнет любовью. Я чую любовный аромат, аромат любви. Либо это очень удачный, действительно удачное заключение договора, какая-то сделка. Здесь это тоже очень сильно может проиграться. Вы будете рады, положительные. Тут сотрудничество, многовариантное причем здесь. И тенденции на развитие здесь по этой карте однозначно какая-то... Можете даже повстречать какого-то помощника, кто будет активно вам помогать. Либо, знаете, как еще? Ну, во-первых, у вас расширится однозначно связи, потому что здесь карта сотрудничества падает, и вам будет помогать кто-то, может быть, младше по возрасту или по социальному статусу, но очень активный человек будет вам помогать. Действительно, здесь он смотрит в вашу сторону. Это тоже жезловый ряд. То есть вы, может быть, вы будете кого-то обучать даже, да. Здесь тоже так может проиграться. Как достичь высот. Здесь может проигрываться так, да. Можете рассказывать кому-то, как я пришел или пришла к тому, вот, что я сейчас имею. Здесь вам это будет нравиться. Положительные стороны перемен, что и здесь и финансовая основа неплохая. Здесь работать будут ваши ресурсы материальные, действительно, на вас. Так, опасности перемен. Здесь этот ряд позволит оценить и проанализировать грядущие опасности и негативные последствия нынешних обстоятельств, способных изменить стиль жизни. Опасность. Легкость, король пентаклей и семерка жезлов. Ну, некая излишняя самоуверенность может нести вам опасность, да. Давайте оценим и проанализируем грядущие опасности и негативные последствия нынешних обстоятельств. Опасность слишком, ну, во-первых, не... Тут снова кубки. Посмотрите, ряд кубков. Ряд кубков. Не будьте слишком такой непосредственной. Слишком легко не относитесь к тому, что происходит. Потому что по внешним обстоятельствам будет выглядеть так, что вам очень все сильно дюже, все легко далось, да? Вот. Не надо, поменьше, тут не надо ничего отмечать, да, поменьше, может быть, там, кафе, каких-то корпоративов, поменьше, может быть, алкоголя. Если вы не пьете, просто, ну, не надо, вот, особенно, не знаю, в женский или вообще в массовый коллектив, уж сильно не веселитесь, короче. Это опасно, вот на загаданный срок, вот на какой вы загадали, не надо. Еще несет опасность некий король пентаклей. Это либо представитель земной стихии, либо мужчина такой, ну, знаете,
грустноватый какой-то он, да, у него есть там ресурсы, но вы выше его по статусу находитесь. Он, кстати, в вашу жизнь привносил уже изменения. Вот. И может участвовать в этих переменах, которые грядут. Аккуратней как-то. Как-то аккуратней. Будьте аккуратней с неким человеком мужского пола. Да? Вот. Ну, он стабильный, он такой спокойный. Вот. Но может нести вам опасность. Какую, не знаю я, правда, девчонки, мальчишки. Вот. Но, тем не менее, карты говорят, аккуратней. Не будьте слишком поверхностны к этому человеку. Слишком легко к нему не относитесь. Вот. Это чревато. Да. Так. Возможно, вы прям такая легкая или легкий на подъем, такой там все ты. Вот. Здесь этому человеку это не понравится. Не надо так себя вести по отношению к нему. Не ведите себя легко по отношению к этому человеку. И еще здесь снова у нас падает жезловый ряд, просто весь получается, да. Здесь опасность в том, что конкуренция высокая слишком. Вот. И вам придется тут действительно отстаивать какие-то свои границы, свои позиции, свои правила, порядки. Вам придется. Вот. Имейте в виду. Вот. Но мне нравится карта семерка жезлов тем, что вы все-таки сверху. Остальные 6 жезлов, они снизу, а вы тут все-таки сверху. И у вас это удается. Вот. Тут некий мужчина может вставлять вам палки в колеса. Ну, смотрите, как-то так. Так, дальше мы смотрим, что? Мы смотрим меры предосторожности. Нет, корни в прошлое события, которые невозможно изменить. Ну, это изливание ваших мыслей, так скажем, да. Как будто бы вы кидали какие-то идеи, посылали во Вселенную какие-то запросы, кому-то говорили, что я хочу вот так, я хочу вот эдак. И тут, в общем-то, вас услышали. Вот. Задались какой-то идеей, и тут вас услышали заново, да, вам скажу, и снова повторюсь. О чем-то вы, может быть, спорили с кем-то. Вот. Так. Здесь эти события повлияли на то, что сейчас происходит и будет происходить. В общем-то, информация такая, что либо вы делились своими идеями очень рьяно, яростно, либо с кем-то спорили, отстаивали какую-то свою точку зрения или говорили о какой-то будущей перспективе, которая только, можно сказать, зарождалась там в вашем уме. Вот. На какой-то, может, начальный проект был. А вот это все повлияло на то, что, в общем-то, происходит сейчас и будет происходить в дальнейшем. Так, вот так. Мог повлиять какой-то юный, неопытный, но остроумный человек
да, еще на ситуацию. Может быть, ребенок, младший брат, племянник, кто угодно. А может быть, просто он по возрасту спорил там с вами, доказывал, рассказывал что-то. Вот кинул какую-то мысль, мог вам в голову вбить кто-то какую-то мысль. Вот. Такой тоже может быть. Так, ну и меры предосторожности, наличие препятствий, простите, неприятностей неизбежных с приходом перемен. То есть это совет, с другой стороны, как правильно воспринять и оценить информацию, чтобы максимально помочь себе устранить негативные последствия. Совет. Каждый совет. Звезда. Хо, светите ярко, живите долго и счастливо. Будьте яркой, стройте планы, стройте перспективы. Недаром зарождающиеся идеи в прошлом ведут к таким благостным переменам. Будьте аккуратней, но ни в коем случае не отступайте. Здесь по старшему аркану звезда – это удача, это успех, это аплодисменты вам. Здесь вас ждет действительно такое звездное будущее, поэтому планируйте, сияйте, следите за своей внешностью, будьте таким идеалистом по жизни. У вас все будет. И еще один ряд у нас остался. Что грядет? Это подсказка. Как вести себя, чтобы помочь себе подготовиться к этим грядущим переменам. Ну, то есть тоже своего рода это совет. Не сдаваться. Да будет тяжело, не сдавайтесь. И прекрасный совет, мне очень сильно нравится. Не сдавайтесь. У вас есть сейчас вот такая вот фишечка в голове. Слушай, а может отступить? Ну, слушай, может не надо, а? Нет, надо, Федя, надо, хочется сказать. Несите этот груз, коль вы на себя его взвалили, он выведет вас к успеху. Действительно, к звездному успеху. Поэтому не останавливайтесь. Единственное, что если у вас действительно есть детки, не забывайте об этом. И не забывайте о чистоте своих помыслов. Это карта ностальгии. Это вот когда мальчик девочке дарит цветочек. Вы понимаете, как это мило, как это трогательно, как это красиво. Не забывайте о чистоте своих помыслов. Не забывайте о том, что как бы вы ни шли жестко такими семимильными и уверенными шагами, железными, может быть, невзирая ни на что, тут надо взирать именно на то, что вы человек, что у вас есть душа, что есть эмоции, что есть любовь во Вселенной, и она именно всем правит. Вот на этой замечательной ноте я хочу закончить этот расклад. Я надеюсь, он вам был полезен, он вам был понятен. Обязательно пишите комментарии. С вами была Марина, канал Вселенная. Всего вам доброго и пока-пока.